домашние животные. У меня дома живут декоративные черепахи, которых я кормлю специальным кормом. И чтобы их кормить, я их пересаживаю вот в этот маленький аквариум с большого. Еще у меня дома живет волнистый попугай, которого зовут Гера. Я ее кормлю специальным кормом. И у нее есть специальная купалка, в которой мы ее купаем. Еще у меня дома живут кошки. Когда я выхожу гулять, я с ними играю. Спасибо, до свидания.